Приветствую, мои дорогие зрители, с вами Славянка и мой любимый раздел «Имя ветра». Сегодня мы поговорим о самой смешной теории. Мы уже с вами обсуждали удивительные теории об ауре, о Дэне, о Чандрианах, о Квоуте. Но тут, пролистывая Reddit, я наткнулась на удивительную смешную теорию и хочу с вами ею поделиться. Ссылку на оригинальный пост оставлю в описании. Итак, что же это за теория? Автор утверждает, что она может стать ответом на все волнующие вопросы в книге. И лучше позволит понять отношения Квоута и Денны, ответить на вопрос, что там за дверями из камня, ну и прочее. Короче, не буду вас томить, это теория, которая отвечает на главный вопрос, как Квоут научился печь яблочные пирожки. Если вы были внимательны к деталям, то, наверное, уже заметили, что клиенты трактира Квоута часто упоминают о чудесных яблочных пирожках. И в начале второй книги Квоут таки получает партию яблок и готовит те самые пирожки. При этом он спрашивает хрониста, а знаешь, как сложно испечь по-настоящему вкусные пирожки? Причем все необходимые продукты для выпечки у него всегда в наличии. И это при том, что в начале первой книги старый коп жалуется на дороговизну продуктов и на то, что торговцы перестали приезжать в Ньюар. Как же Квоут научился печь такие чудесные пирожки? Он же не вырос на кухне, он жил с родителями в передвижных повозках, и нет никаких упоминаний кулинарных талантов его матери. Когда же он осиротел, то о пирожках в Торбиане явно не мечтал, там откусанное яблоко было первым лакомством. В университете он питался в студенческой столовой изначально, а когда стал жить у Анкера, то стол ему накрывал трактирщик. И заметьте, платит за жизнь в трактире Квоут не тем, что помогает на кухне, а играя на лютне для посетителей. То есть научиться печь пирожки в Торбиане, в Имре и в университете он точно не мог. К началу первой книги Квоут владеет трактиром около года. Посетителей, правда, в его трактире не так много, чтобы выпекать пирожки каждый день, нарабатывая навыки. Скорее всего, обучался кулинарии наш герой еще до того, как оказался в путеводном камне. И приготовьтесь, наберите воздуха в грудь, как говорил один известный юморист. Короче, Квоут не убивал короля по какой-либо героической или драматической причине. Он сделал это из-за денег. Он желает спокойно жить, возможно, с Денной в отдаленном уголке страны. Начинает изучать финансы и экономику. Вскоре понимает, что самым прибыльным делом в империи является производство еды, потому что все хотят есть и будут платить за это в любом случае. Поэтому Квоут все свои накопления, в том числе деньги, которые он получил от Майера, вкладывает в какой-то городской трактир. Начинает учиться готовить хлеб и пирожки, а потом продает свою продукцию на территории университета. Вскоре становится в этом деле монополистом, и потому недовольный Хэмми, видя, что университет тратит кучу денег на пирожки Квоута, решает его изгнать из университета. А что же тогда прячется за дверьми из камня, спросите вы? Как что? Конечно же, секретный рецепт лучшего пирога в мире. Ну и ясен перец, цель Квоута заполучить этот рецепт. А пока он уходит из университета, едет в столицу, убивает короля, продает свой успешный бизнес и с накопленными деньгами оседает в небольшом провинциальном городке. Отправляет Дэнни послание, что он теперь богат, и она может присоединиться к нему в Ньюаре, но она пока раздумывает, стоит ли это сделать, и поэтому еще не приехала. А что же нас ждет в третьей части? Да просто это будет набор рецептов, и на последней странице тот самый секретный рецепт пирога, который прячут за дверями из камня. Я, когда читала эту теорию, смеялась как сумасшедшая, надеюсь, подарила вам минутку радости, не воспринимайте это все, что я сейчас наговорила, всерьез, просто повеселитесь. На этом все, с вами была Славянка, пока-пока!